Get Movies. Канал для всей семьи. Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Подрастайте поскорее, малышарики! Я иду искать. Малыши, малыши, где же они? Привет! Мы тут! Здравствуйте! Бегите скорее гулять, лето пришло! А где оно? Сюда пришло и спряталось. А я его найду. Нашла. Нашел. Кажется, Крошик и Нюшенька нашли лето. Барашек, а что это там у тебя? Нашел. Ягодка? Нашел лето. Смотрите, что я нашел. Крошик, барашек, это не лето. Вот лето. Не лето? А что? Я нашел лето, но оно улетело. О, вот оно. Так кто же нашел лето? Я не знаю. Мы не знаем. А я знаю. Вы все, малыши, вы все нашли лето. Да-да, и ягодка, и капелька росы, и цветок, и бабочка. Все это лето. Вот оно какое! Вкусное! Душистое! Красивое! Да, теплое, ласковое лето. Бегом гулять, малыши. Лето. Барашек, ты куда собрался? На пляж. Ведь лето! Что такое это? Что же это? Это лето, это лето. Сколько в мире света, сколько цвета. Это лето, это лето, это. Солнце светит прямо в левый глаз. Лето это, братцы, просто класс. Это лето, это лето, это лето. Солнце греет. Цветы растут. Такое это, что же это? Это лето, это лето, это. Вся планета солнышком согрета. И поет, и пляшет вся планета. Солнце светит прямо правый глаз. Лето это, братцы, просто класс. Это лето, это лето, это лето. Хорошо, что лето есть у нас. Лето это, братцы, просто класс. Это лето, это лето, это лето. Ромашка
Здравствуйте, малыши! Здравствуйте! Привет! Ой, что это? Это ромашки, малыши. Смотрите, как они любят солнце. Ой. Кажется, этой ромашке не хватает солнечного света. Ромашка, бедняжка. Поможем? Поможем. Ой, ой. Горшочек слишком тяжелый. Как же малышам перенести ромашку на солнышко? Мы ее покатим на тележке. Отлично придумано, крошек. А это что? Колесо. Видимо, одного колеса недостаточно. Да, нужно два колеса. Четыре. У лошадки четыре колеса. И смотрите, как здорово она едет. Так сколько же колес нужно нашей тележке? Четыре! Четыре колеса! Молодцы, малыши! И ромашки помогли, и тележку собрали, и даже научились считать до четырех. До четырех! Число четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Нам не хочется скучать. Числа изучать. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять. Нам сегодня повезло. Изучаемое число. Его знают в целом мире. И зовут его четыре. Одна груша. Груши. Три. Четыре. Открывай глаза пошире. Где же спряталось четыре? А ну-ка, братец, угадай. И со мною посчитай. Раз, два, три, четыре. У стола четыре ножки. Раз, два, три, четыре. И четыре лапки у веселой кошки. У машины аж четыре колеса. Чудеса! Чудеса! Пандочки на море. Что-то не пойму, кто же это у нас такой? Привет! Пандочка! Здравствуй! Куда это ты собралась? Вот! А, понимаю! Пандочка решила позагорать. На море! Какое чудесное море! И какой чудесный у тебя коврик, пандочка! Белый-белый! Рыбка, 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 рыбка.
Привет. Рыбка и аквариум. Не, не аквариум. Море. Море? Вот и вот. Ой, забыла. Пандочка убежала. Море. Тогда рыбка, кит. Кит. Кит черный. Ёжик, осторожно. Ой. Красивый белый коврик стал черным. Пандочка расстроится. Что же делать? Постирать. Прекрасная мысль, ёжик. Коврик нужно постирать. Не черный? Да, ёжик. Коврик уже не черный, но еще не белый, правда? Он какой-то серый. Нужно еще стирать. Серый? Да, но уже светлее. Все равно серый. Серый, но уже совсем-совсем светлый. Черное. Черное море. Настоящее черное море. Оттенки. Темно-зеленый. Зеленый. Светло-зеленый. Вот елочка зеленая, зеленая. А яблоня зеленая, зеленая. Давай-ка выбирай скорей, что темней, что светлей. И что, чего позеленей. Смотри, как интересно получается. Все цвета одного, а чем-то отличаются. Красная? Красная! Светло-красная, невкусная! А это? Темно-красная! А это? А это розовая! Смотри-ка, море синее? Синее! И небо тоже синее? Синее. Давай-ка выбирай скорей, что светлей, что темней. И что чего синей. Смотри, как интересно получается. Все цвета одного, а чем-то отличаются. Хоть чуточку, хоть капельку, хоть чуточку. Хоть капельку, но все-таки немного отличаются. Перышко. Здравствуй, барашек. Хорошая погода сегодня. Здравствуйте, я гуляю. Ой, что это? Барашек, это перо. Нравится? Ага, красивое. Поймал! Что это, барашек? Это перо, перышко. Твое? А чье? Не знаю. Оно птичкино. Правильно, пандочка. Перья нужны птицам, чтобы летать. Летать? Я тоже хочу летать.
она. Я лечу. Неа. Я? А я лечу. Неа. О, смотри. Жалко, что мы не птички. Да, малыши, вы не птички. Но, может быть, есть другой способ полетать. Не нужно быть птичкой, чтобы летать. Птицы. Здравствуй, крошик. Что ты там увидел? Птицу! Действительно, птица. Над лесами, над полями, над домами и над нами птицы по небу летят. Птицы по небу летят. С небес глядят. Птица, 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 кто с тобой сравнится? А я знаю, что птички вылупляются из яиц. Умница, крошек. Интересно, а кто вылупится из этого яйца? Да, я птица. А летать ты умеешь? Нет. Значит, ты страус. Это такая птица, которая совсем не умеет летать, зато очень быстро бегает. Лебедь плавает в пруду, соловей поет в саду, и павлин свой хвост раскрыл, и орел под солнце взмыл. Прилетел пушистый шустрый воробей, хлебных крошек дай ему скорей. Птица, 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 кто с тобой сравнится? Пароход. Здравствуй, принцесса Нюшенька. Здравствуйте. А что ты делаешь посреди моря? Наверное, ждешь принца. Да, барашка. Здравствуй, принц барашек. Здравствуйте. Готов переплыть море? Нет. Не переживай, барашек. Тебе просто нужен подходящий транспорт. Транспорт? Этот? Тебе понадобится то, на чем можно переплыть море. Лодка! Ну что, барашек, не получается? Что бы такое придумать? Парус! А я тут. Не расстраивайся, барашек. Просто тебе нужен другой транспорт. Посильнее. Посильнее? Как у крошика? К-
Крошик, можно взять трубу? Пожалуйста. Бери! Ух ты! Был паровоз, стал пароход. Пароход! Спасибо, барашек! Ты такой смелый! Смелый барашек и сильный пароход спасли нашу принцессу. Как хорошо, что есть друзья! И морской транспорт. Морской транспорт. По волнам бежит кораблик, ветер дует в паруса. Чудеса, чудеса. За ним плывет огромный белый-белый пароход. И гудит, и ревет. По волнам в гости к нам. Смотрите, лодка! Правильно, Нюшенька, это лодка. Ее легко узнать по веслам. Это катер. У него нет весел, зато есть сильный мотор. Привет, парусник! Да, Нюшенька, кораблик с парусами называется парусник. Корабли и пароходы, лодки, яхты, катера, все плывут к нам, ура! Вот такой красивый транспорт, удивительный такой. Он какой? Он морской! По волнам в гости к нам. По волнам в гости к нам. Похрустим. Здравствуй, крошек. Привет. Ты что-то ищешь? Ага, морковку. Морковку. Здорово. Ты ведь знаешь, где она растет? Знаю. На кустике. На кустике? Давай проверим. Морковка. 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 Это не морковка. Крошек, это сладкий перец. Перец я не хочу. А я хочу. Нюшенька, здравствуй. Здравствуйте. Молодец, крошек, угостил Нюшеньку. Спасибо, крошек. Не морковка. И это не морковка. Это огурец. Здравствуй, крошек. Да, огурец. Я не огурец. Я барашек. Привет, барашек. Перец есть. Огурец есть. А морковки нет. Как же нет? Да вот же она. Где? На ней сидит маленький кролик. Кролик? Где он? А, морковка спряталась. Да, крошек, морковка прячется в земле. Морковка! Малыши, поможете крошику достать морковку? Поможем! Спасибо! На здоровье! Морковка! Сколько всего! Да, овощи на любой вкус. Молодцы, малыши!
овощи. Здравствуй, пандочка! Привет! Что это у тебя? Это огурец! Гляньте-ка, ребятки, что растет на грядке. Лучше пищи нищи, чем родные овощи. Огурец и баклажан, и капусты качан, тыква, морковка, чеснока, головка, брокколи немножко и одна картошка. Крошек, какой у тебя любимый овощ? Морковка! Барашек, а что у тебя? Тоже овощ? Ага, это горошек. Очень вкусный. Вкусный? А можно мне? Можно. Как-то не очень вкусно. Молодец, барашек. Вкусные горошины прячутся в стручке. Овощи полезны, из земли полезли. Лучше пищи нищей, чем родные овощи. Свекла, лук и кабачок, перцеводный колпачок, тыква, морковка, чеснока, головка, брокколи немножко и одна картошка. Бабочки. Здравствуйте, малыши. Привет. Привет. Решили поиграть на свежем воздухе? Ага, мы гулять идем. Да, ура! Пандочка, как здорово ты умеешь прыгать! Ага, а еще крутиться! И вот так! Замечательно! Да, места на улице вдоволь. И попрыгать можно, и побегать хорошенько. Не то что дома. Может быть, позовешь друзей? Ага! Пойдем прыгать! Прыгать? Нет, я не прыгаю! Я бабочка! Вот, и вот так. Пойдем прыгать, ежик! Нет, я рисую. Так, вот. Кажется, наша попрыгунья что-то задумала. Что это? Вот я тебе помогаю. Цветочки. Ого! Ёжик, ты тоже бабочка? Нет, я кузнечик. Цветочный лук, две бабочки и кузнечик-попрыгунчик. Хорошая получилась игра, подвижная. Да! Подвижные игры. Поиграем? Здесь? Нет, на улице. Мы попрыгаем, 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 как мячик. Ну-ка прыг, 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 прыг. И как зайчик развеселый по тропинке мы поскачем ножкой. Дрыг, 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 дрыг. Вверх тормашки, вниз тормашки. Прятки, бегалки, пятнашки. Это любят делать все на свете. Те и эти, те и эти. Непоседливые дети.
Понравилось на улице, малыши? Да! Да! Кто выше всех прыгал? Я! Кто быстрее всех бегал? Я! Кто дальше всех мячик кидал? Я! А кто же тогда лучше всех поиграл? А мы попрыгаем, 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 как мячик, ну-ка прыг, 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 прыг. И как зайчик развеселый по тропинке мы поскачем ножкой дрыг, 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 дрыг. Вверх тормашки, вниз тормашки, прятки, бегалки, пятнашки. Невозможно усидеть, да-да, если ты веселый деть. Мячик. Здравствуйте, малыши. Привет. Здравствуй. Крошек, какой у тебя красивый мяч. Ага, новый. Оп, оп. А можно поиграть? И мне. И мне. А давайте вместе. Догоняй. Молодец, Крошек. Придумал игру для всех. Барашек, лови! Ой! Нюшенька, лови! Ой! Ловлю, ловлю! Ой! Малыши, а может быть вам поиграть на чем-нибудь помягче? Поиграем на подушке. О, падочка, лови! Нюшенька, лови! Ой! Да, малыши, на подушке в мяч не поиграешь. Нужно кое-что другое. Что? Я думаю, трава будет в самый раз. Ну, у нас нет травы. Зато у нас есть семена вон в том мешочке. Нужно просто их посеять, полить, и вырастет трава. У нас для этого и место есть. Нужно посеять, полить, и вырастет трава! Догоняй! Барашек, лови! Ой, травка мягкая! Упругий мяч, мягкая трава и веселые друзья – все, что нужно для хорошей игры. Травы. Крошек, знаешь, что это? Ага, трава! И букашке, и козявке хорошо живется в травке. Травка мягкая шуршит, а букашка в ней жужжит. По делам своим спешит. Малыши, скажите, трава, она какая? Зеленая. Сочная! Мягкая! Высокая! Вот какая! Да, такая огромная и тоже трава. Называется бамбук. Бамбук! Ваш бамбук еще маленький. Вырастет. И рогатая корова кушает трав. Здорово. Будут круглыми бока. Будут круглыми бока. Будет много молока. Как приятно на траве.
траве, на зеленом на ковре, поваляться детворе, поваляться детворе. Если бы не было травы, мир бы грустным был, увы. Помощница. Здравствуйте, малыши! Привет! Барашек, у тебя новый велосипед. Вот здорово! Здравствуйте! Здорово! Ух ты! Велосипед? А чего не катаешься? Я не умею. Давай! Это просто! Просто? Пандочка, а может быть ты научишь барашека кататься на велосипеде? Ага! Что-то не получается. Во! Крутится! Давай лучше ты. Я? Я вообще-то на велосипеде не каталась еще. Не каталась. А хочешь попробовать? Я расскажу как. Да! Но сначала самое важное – защита. Надень шлем. Руками возьмись за руль, а ноги поставь на педали. Так? Так. Получилось! Теперь ты. Попробуй, барашек. У тебя получится. Ну, видишь, барашек, получилось. Какие же вы смелые малыши. Велосипед. Пандочка, скажи, пожалуйста, как надо правильно кататься? Надо ногами крутить педали, а руками рулить. Правильно. И главное не забывать про защиту. Дзынь-дзынь. Да! Вы такого не видали. Крутим, вертим мы педали и звоним, звоним, звонок. Цинь, цинь. Чтобы каждый мог услышать, чтобы каждый мог увидеть, чтобы каждый нас заметить смог. Цинь, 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 цинь. Я катаюсь на четырех колесах. А я на трех. А он? А он на одном. В колесе мелькают спицы, конь железный мчится, мчится, развивает кудри ветерок. Едут, едут по планете дети на велосипеде и звонят, звонят, звонок. Чтобы каждый мог услышать, чтобы каждый мог увидеть, чтобы каждый их заметить смог. Чтобы каждый мог увидеть, чтобы каждый мог услышать, чтобы каждый их заметить смог. Цинь-цинь. Скакал. Я быстрее, а я выше. Здравствуйте, девочки. Здравствуйте. О чем это вы спорите? Я лучше прыгаю. Нет, я вот так умею.
Какие ловкие девочки! Правда, барашек? Здравствуйте! Ага! Привет, барашек! Смотри, как я умею! А можно мне тоже? Конечно, можно, барашек! А где твоя скакалка? Нету! Возьми! Спасибо! Давай, за мной! Я не умею. Девочки, давайте научим барашека прыгать на скакалке. Я научу! Смотри! Оп! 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 Ловко получается. А еще можно так. Оп! Получается! Нюшенька научила барашека прыгать. И пандочка научила барашека прыгать. Но как барашеку попрыгать на скакалке? Вместе? Прыгай, барашек! Оп! Получилось! Оп! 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 Вот так! Здорово! Скажите-ка, малыши, кто же прыгает лучше всех? Нюшенька! И пандочка! Если взяться вместе, все обязательно получится. Молодцы, малыши! Прыжки. Прыг, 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 прыг. Вот веселый скачет зайчик, прыг, прыг, прыг. А за зайцем скачет мячик, прыг, прыг, прыг. Скачет зайчик, скачет мячик. Скачет мячик, скачет зайчик. Прыг, прыг, прыг. Скачет белка по тропинке. Прыг, прыг, прыг. И кузнечик по травинке. Прыг, прыг, прыг. По тропинке, по травинке. По тропинке, по тропинке. Прыг, прыг, прыг. Можно прыгнуть, прыгнуть, прыгнуть высоко. Можно прыгнуть, прыгнуть, прыгнуть далеко. Но всего важнее, малыши, это прыгнуть от души. Прыг, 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 прыг. Вот веселый скачет зайчик, прыг, прыг, прыг. А за зайцем скачет мячик, прыг, прыг, прыг. Скачет зайчик, скачет мячик, скачет девочка и мальчик. Прыг, прыг, прыг. Скачет Паша и Наташа, прыг, прыг, прыг. Петя, Лена, Саша, прыг, прыг, прыг. Скачут взрослые и дети, птицы, звери, все на свете. Прыг, прыг, прыг. Скачут взрослые и дети, птицы, звери, все на свете. Прыг, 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 прыг. Ой! Кораблики. Здравствуй, пандочка. Привет. Жарко сегодня? Ого. Ты что-то ищешь? Да, ищу с кем поиграть. Давай вот так. А вот и крошек с ежиком. Здравствуйте, малыши. Здравствуйте. Фу, жарко. И правда. А что это у вас? Вот, нашли! Легкая! Это же пенопласт! Пенопласт! Он очень легкий и не намокает. Из него можно сделать кораблик. Мой кораблик! Это мой! Бежим, запускаем!
можно. Воды тут как раз, чтобы искупаться малышам. Пандочка, а ты почему не играешь с ребятами? Я? А я не хочу. Пандочка, ты боишься заходить в воду? Ага, капельку. Вот бы корабль большой. Ты бы на нем поплыла, да? Ага. Ой. Интересно, что это затеяла пандочка? Это что, кораблик? Нет, кораблик – это я! Вперед, пандочка! Малыши, вы все плаваете, как самые настоящие кораблики. Плавание. Мы плаваем, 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 помогаем себе ручкой правою, помогаем себе ручкой левою, потому что мы смелые. Как приятно покупаться и поплавать, поплескаться и побрызгаться, и подрызгаться. Ах, вода, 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 это да! Можно в речке, в океане, можно даже в пенной ванне и побрызгаться, и подрызгаться. Ах, вода, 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 это да! И мы плаваем, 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 помогаем себе ручкой правой, помогаем себе ручкой левой, потому что мы смелые. И мы плаваем, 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 помогаем себе ручкой правой, помогаем себе ручкой левой, потому что мы смелые. Плюх-плюх-плюх-пуль, плюх-плюх-плюх-пуль, плюх-плюх-плюх-плюх, плюх-плюх-пуль-пуль, плюх-плюх-плюх-пуль, плюх-плюх-плюх-пуль, плюх-плюх-плюх-плюх, плюх-плюх-пуль-пуль. Ах, вода, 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 ах, вода, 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 ах, вода, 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 это да, пуль-пуль. Солнышко. Доброе утро, ёжик. Доброе утро, Нюшенька. Здравствуйте. Утро недоброе, солнышка нет. И правда нет солнышка. А может, вы его нарисуете? А, нарисуем? Не нарисуем, карандашика нет. На! Молодец, ёжик! Взял и нашел мелок. Спасибо. Да, спасибо. Вот. Ну как? Да, хорошее пятнышко. Это не пятнышко, это солнышко! Нюшенька, как ты думаешь, почему твой рисунок не похож на солнышко? Солнышко не такое. Да, ёжик, солнышко не такое. Оно круглое, как часы. Или как тарелка. Молодец, ёжик. Пуговица тоже круглая. Катится. Малыши, хотите фокус? Ёжик,
встань на пуговицу. А ты, Нюшенька, попробуй ее обвести. Солнышко круглое и утро доброе. Молодцы, малыши! Доброе! Доброе! Круг. Здравствуйте! Здравствуй, Нюшенька. Что это? Это круг. Тарелка. Тарелка какая? Круглая. Посмотри-ка ты вокруг, друг, друг, друг. Всюду ты увидишь круг, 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 круг. Всюду ты увидишь круг, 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 круг. Только посмотри вокруг. И тарелка, и часы, и кусочек колбасы. Пуговка в ладошке, солнышко в окошке. Нюшенька круглая. Мячик тоже круглый. Посмотри-ка ты вокруг, друг, друг, друг. Всюду ты увидишь круг, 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 круг. Всюду ты увидишь круг, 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 круг. Только посмотри вокруг. И тарелка, и часы, и кусочек колбасы. Пуговка в ладошке, солнышко в окошке. На площадке. Здравствуй, Нюшенька. Привет. Здравствуй. Кажется, Нюшенька что-то забыла. Ага, покататься. Может, тебе позвать друзей? Как? Вежливо. Помогите! Помогите мне! Помогите мне, пожалуйста! Нюшенька, что нужно сказать? Спасибо! Пожалуйста! Спасибо! Извини, пожалуйста! Хе-хе.
быть вежливой так приятно. Что скажешь, Нюшенька? Да! Вежливо, невежливо. Малыши, какие вежливые слова вы знаете? Спасибо! Пожалуйста! Здравствуйте! Здравствуйте! До свидания! Вам спасибо за внимание! Извините! Проходите! Можно вас спросить? Нам слова простые эти помогают жить на свете. Как приятно! Как полезно! Вежливыми быть! Нюшенька, это вежливо? Привет! А сейчас вежливо? Да, вежливо. Барашек, это разве вежливо? Спасибо. Молодец, теперь вежливо. Ёжик, может, попросишь вежливо? Дай, пожалуйста. Должен вежливым быть каждый, и пугливый, и отважный. Даже кто-то очень важный должен не забыть. Да! Здравствуйте, до свидания! Вам спасибо за внимание! Как несложно и как важно вежливыми быть. До свидания! А вот малыши, Крошик и Ёжик. Привет! Здравствуй! Малыши Крошик и Ёжик отправляются играть на берег моря. Кораблик. Кораблик! Прогулка. Захотелось малышам покататься на кораблике. Но как же попасть на кораблик? О! Смотрите, Крошик что-то придумал. Крошик нашел доску. Теперь он достанет до кораблика. Не достал. Доска короткая. Да, короткая. Как же попасть на кораблик? О, перелететь. Перепрыгнуть. Крошик! Ну что, расстроились? Да, расстроились. Крошик, ёжик, нужно взять другую... Другую доску! Длинная! Да, длинная доска достает до кораблика. Вперед! За новыми знаниями, малыши! Да, вперед! Ура! Длинная и короткая. Это длинная доска. А эта доска короткая. О, длинные уши! О, коротенькие ушки. Едет длинный паровоз и гудит себе под нос паровоз. Следом ласковый и кроткий едет паровоз короткий. Он всего один вагон привез. Длинная морковка. Короткая морковка.
длинная, короткая. Длинная. Короткая. Длинная. Короткая. Длинная. Короткая. Длинная, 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 длинная. Но за ним короткое, надо же короткое, ну совсем короткое. Длинная, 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 длинная. А за ним короткое, абсолютно коротко. Надо же, короткое. Короткое. Жмурки. Здравствуйте, малыши. Привет. Что вы затеяли? Крошик прячется, Нюшенька ищет. Все понятно. Малыши играют в жмурки. Угу. Да, с закрытыми глазами. Я Вода. О, щекотно. Поймала. И правда поймал. Крошик, тебе водить. Что такое, Крошик? Не хочешь водить? Нюшенька, а тебе понравилось водить? Гладкий? Ага, гладкий! А? Дай! Держи! Крошик, теперь ты будешь искать Нюшеньку? Ага! Ох. Догоняй! Ой! Оп! А? Нюшенька? Ой! Нет, это не Нюшенька, это цыпленок. Он пушистый, а Нюшенька гладкая. Нюшенька гладкая. Гладкая. Пушистый. Еще. Пушистая. Не Нюшенька. Правильно, Крошик. Не Нюшенька. Не Нюшенька. А? Гладкая. Нюшенька. Нет, Крошик, это не Нюшенька, это яйцо. Яйцо? Гладкое? М? Ой, пушистое! Не догонишь? Ой, так, пушистое и большое. Это не Нюшенька, это я, плюшевый мишка. Все равно поймаю. Правильно, Крошик. Молодец. Теперь я снова вожу. Кто бы мог подумать, что игра в жмурки так увлечет малышей. Пушистое и гладкое. Гладкое. Пушистое. Как все хочется погладить. У-у-у. Как все хочется пощупать. У-у-у. До всего дотронуться своей рукой. Значит, надо все погладить. Да-да-да. Значит, надо все пощупать. Да-да-да. Не стесняйся, не стесняйся, дорогой. Ты пушистого котенка, ты пушистого утенка, да веселого пушистого щенка. Щенка. И до гладкой черепашки, и до гладкой деревяшки, до всего дотянется твоя рука. Как все хочется погладить. Да-да-да. Как все хочется пощупать. Да-да-да. До всего дотронуться своей рукой. Значит, надо все погладить. Да-да-да. Значит, надо все пощупать. Да-да-да. Не стесняйся, не стесняйся, дорогой. Да уж.
пушистого крольчонка, до пушистого галчонка, до красивого пушистого цветка. И до гладкой черепашки, и до гладкой чайной чашки, до всего дотянется твоя рука. До всего дотянется твоя рука. Ведерко. Малыши, малыши, где же они? Наверное, играют в прятки. Здравствуйте, малыши! Здравствуйте, мое! Нет, мое! Здравствуйте! Мое! Здравствуйте! Во что это вы играете? В машинку! Биби! Оп! Ой! А я хочу куличик. Бам-бам. Биби. Отдай. Ничего не понимаю. Малыши, давайте по очереди. Крошек. Биби. Крошек играет в машинку-самосвал. Пандочка, а ты? Бам-бам. Ага, пандочка играет на барабане. Нюшенька. Куличик. Давай, поднимай ведерко. Смелее. Куличик! Ура! И правда куличик? Ура! Как это у вас получилось? Как хорошо, когда малыши играют вместе. Играем вместе. Не играется нам в прятки, и качели не скрипят, и куличики в песочнице лепиться не хотят. А почему? Потому. Почему? Потому скучно ведь играть по одному. А почему? Потому. Почему? Потому скучно же играть по одному. Крошек, что нужно, чтобы покататься? Крокодил. А что еще? Все равно не едет. Что же делать? Да! Ух ты! Вместе мы играем в прятки, и качели не скрипим. Куличей слепили горы, дружно с горочки летим. А почему? Потому. Почему? Потому. Больше не грустим по одному. Больше не грустим по одному. Играем вместе. Играем вместе. Играем вместе. Находка. Привет. Здравствуйте, малыши.
маленькая? Да, ежик, совсем маленькая. Только что появилась. Весна пришла. Весна? Весна! Да, после зимы приходит весна. Природа просыпается, на деревьях распускаются листики, а на земле вырастают цветочки. Да, пандочка, цветочки. А еще весной возвращаются птицы. А кто это? Уточки. Пандочка. Да, ежик. А кто это? Это мячик? Нет, малыши, это не мячик. А что? Это яйцо. Яйцо? Из этого яйца появится на свет птенчик, маленький утенок. Но нужно обязательно вернуть его домой, в гнездо. А где оно? Уточки вьют гнезда из веток и прячут их в траве. В траве! Идем искать! Где же гнездо? О, еще мячик. О, нет, яйцо. И много веточек. Гнездо! Молодцы, малыши! Скоро из этих яиц вылупятся два маленьких утенка. Вот, так теплее! И тебе так теплее! Как же хорошо весной! Весна! Пандочка, снимай лыжи! Весна пришла! Ура! Тает снег, тает снег, и сосульки тают. С юга птицы домой снова прилетают. Там, где ухала метель, нынче цокает капель, и повсюду лужи. В лужах птицы кружат. Снег растает. Малыши, что же мы возьмем с собой на прогулку? Я кораблик! И я кораблик! И я тоже! Кораблик? Да! Тянет солнышко луч прямо к нам в окошко. Под окошком поет мартовская кошка. И береза, и сосна пробудились ото сна. Значит, к нам пришла. Значит, к нам пришла весна. В лесу. Здравствуйте, малыши! Привет! Здравствуйте! Я первая! Я второй! Ух ты! Лес! Малыши, а вы знаете, кто живет в лесу? Не-а! Кто? Дикие животные. Какие же вы смелые, малыши! Ага, смелые! Ничего не боимся! Да, ёжик? А, это они! Бежим к ним! Ой! Это не дикое животное, это наш крошек! Здравствуй, крошек! Что ты делаешь в лесу? Привет! Я играю с ведерком.
А вы? А мы ищем диких животных. Диких? Ого, я с вами. Малыши, а как вы думаете, какие они, дикие животные? Большие. Лохматые. И хвостатые. Очень-очень диких. Ну, пойдем. Ну, и где они? А, да! Где эти дикие животные ходят? Нету нигде! Нашел! Ой! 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 Где? Это же белочка! Разве она дикая? Нюшенька, дикие животные не обязательно страшные. Правда? Дикими называются животные, которые живут в природе сами по себе. Белка ведь живет в лесу. Ага, поэтому она дикая. Дикая и совсем не страшная. Хорошо быть малышом. Каждый день столько удивительных открытий. Дикие животные. Здравствуй, пандочка. Кто это у тебя на картинке? Это панда. А панда дикая? Дикая, она живет в лесу. Дикие животные встречаются в лесу. Под листом, под листом, под кустом, под кустом. Можно встретить волка, зайца и лису. Под листом, под листом, под кустом, под кустом. Можно там увидеть дикого гуся. Дикого гуся. Но погладить их нельзя. Потому что они дикие. Потому что они дикие. Маленькие. Маленькие. И великие. Нюшенька, кто это? Собачка. Нет, это волк. Волк дикий? А слон дикий? Дикий! И я дикий. Дикий ежик. Из лесов, из полей, приходите к нам скорей. С вами мы всегда поладим. И покормим, и погладим. Маленькие, приходите, и великие, и не будете такие дикие. Маленькие, приходите, и великие, и не будете такие дикие. Ау! Здравствуй, ежик. Привет. Здравствуй, пандочка. Здравствуйте, ёжик, помоги. Ух ты. Ой. Деревья, вот это да. Сколько же их? На целый лес хватит. Лес? А что это? Лес? Лес – это когда много-много деревьев растут рядом. Хочу лес. Ёлка. Правильно, пандочка. Это ёлка. Не ёлка? Нет, ёжик. Это дуб. Дуб. Отличное начало леса. Ещё! Дуб, ёлка. А это дерево – берёза. С полосками. А это клён. Клён. Ещё! Ёлка. Ещё ёлка. Ух ты! Лес! Ёжик!
Ёжик! Ой! Ёжик, лес! Много-много деревьев. Ау! Ау-ау! Ау-ау, пандочка, что случилось? Мы заблудились. Надо скорее искать дорогу назад. А как? Поглядите по сторонам, ничего не узнаете? Пандочка, клён. Клён. А вон береза. Береза? А вон дуб. Ура, ура. Молодцы, малыши. Ура. Хорошо, что вы запомнили название деревьев. Дуб, клён, береза. И ёлка, ёлка, ёлка. Деревья. Выше, выше, прямо до небес. Из деревьев вырос новый лес. Это белая береза, это стройная осина, это дуб такой красивый, сиреневый. Ну а это мой дружок, нарядный клён. Как ладошки листья хлопают на нем. Это дуб! Это сосна. А это? Это... Это... Это пальма, малыши. Пальма! Пальма! Прямо до небес, словно в сказке вырос новый лес. Сколько в нем деревьев разных, листьев желтых, листьев красных. Смотрят на тебя, друг, с высоты. Заходи в тот лес и ты. Мухоморчик. Этот гриб называется... Сыроежка! А этот? А этот шампиньон. Шампиньон! Пандочка, здравствуй! Привет! Привет! Хочешь тоже послушать про грибы? Не хочу слушать. Я играю с клубочком. Ну... Играть так играть. А это лисичка. О! У гриба есть ножка. Молодец, барашек. Отличная ножка. И шляпка. Нюшенька, у тебя тоже очень хорошо получается. Пандочка решила все-таки позаниматься с нами? Не, я играю. О, ножка! А где все? А все играют в грибы. В грибы? О, какой! Красота! Вот! Я королева! Пандочка, ну это же муха... Королева грибов! Мор, вот непоседа. Здравствуй, лисичка! Здравствуй, шампиньон! Приветик! Ой! Чего это они? Я думаю, малыши мухомора испугались. Мухомора? Какого мухомора? Вот этого! Красного в белый горошек. Мухомор очень ядовитый гриб. Я? Мухомор? Ядовитый? Я что, ядовитая королева?
Нет, пандочка, но если хочешь, можешь стать вкусной сыроежкой. Хочу! Привет, сыроежка! Здравствуйте! Может, съедобные грибы и не самые нарядные в лесу, зато их так приятно находить. Грибы. Куда это вы собрались, малыши? В лес! За грибами! На полянке, на опушке, у тропинки, у дорожки, на пенечке и на коочке. После дождичка грибного, как смешные человечки, всюду вылезли грибочки. Шляпки разные надели, видно, спрятаться хотели. Ты грибник, и я грибник, вместе их отыщем вмиг. Ну что, поищем? Это кто там с толстой ножкой подбочинился немножко, к шляпке лист сухой прилип? Это главный белый гриб! Кто там под еловой лапой бодро машет красной шляпой? Машет нам он не напрасно, мы его узнали. Красный! Кто там в шляпке разноцветный, сразу издали приметный? Говори скорей, не мешкай, кто же это? Сыроежка! Наконец, кто самый видный, видный, но не безобидный, распугал еловый вор, ядовитый мухомор. Ты грибник, и я грибник, мы грибы отыщем вмиг. Мы грибы отыщем вмиг.